Ольга Фокина. Шорох ветра, рокот грома, всполох молнии во мгле. Счастлив тот, кто счастлив дома, на своей родной земле. Ничего душа не просит, до краев она полна звоном зреющих колосьев, синевой небес и льна, шумом леса, ароматом трав, журчанием родника, сластью ягоды несмятой, статью первого грибка. А уж если из-за лесья до гармонии перебор, словно птица в поднебесье, песня вырвется в простор. Жизнь не поле без огреха, но сегодня, так и быть, никуда не надо ехать, никуда не надо плыть. Ветер, ветер, вдаль влекомый, сделай надпись на крыле. Только тот, кто счастлив дома, знает счастье на земле.